Вот когтистый колупатор нужен, чтобы это все содрать и утащить. А иначе приходится передок включать. Пойти хоть посмотреть, не брякнулся ли мой там прицеп. То как-то я его из-под него выезжал, он у меня сместился вправо. И издалека-то кажется, как это накренился. На базе коллапс. Вон он стоит. Он стоит. Это же мой? Нет, вон мой стоит. Где Мерседес? Где? Приблизить. Вот он. Это мой прицеп. Потому что здесь расцепиться негде. Стоим, мешаемся. Во, техничка наша, которая таскает всех. Песочек нужен. Мне резину нарезают. Поэтому осталось только... Ну, лобовое стекло я не поменял, потому что сегодня воскресенье. Сегодня никто не работает. Я еще резину нарезать не знаю. Часа 2, наверное. Поэтому лобовое стекло меня сегодня не поменяет. А надо уже ехать. А иначе... Ахтунг, ахтунг. Вот такие делишки. Ну что, друзья, пора за рычаги. Мерседес зацепили. Немножечко пришлось помучиться. Ну а как иначе? Иначе никак. Сходил в столовую, купил вот с собой в дорогу такой вот напиток замечательный. Лимон, апельсин. Короче, замечательный тонизирующий напиток. Вот такие дела. На базу я не хочу ни заходить, ни заезжать. Все. Там скользко. И опасно. Все, поехали. Друзья, это у нас Уфимская объездная М5. Че? Включаюсь я в работу. Что-то с Челнов еду, не снимаю ничего. Вот. До Челябинска нам 400. Челябинска 400 километров. Вот. Настроение хорошее. Всех приветствую. Добро пожаловать на борт. Располагайтесь. Будьте как дома. Я приветствую своих коллег, своих друзей. Вчера у нас произошло такое знакомство. Мы давно знакомы, но воочию еще ни разу не встречались. Вот, я приветствую на своем борту Николая Николаевича и Дмитрия Николаевича. Вот, моих коллег по работе. В одной компании работаем. Вот. Вчера мы встретились на базе, познакомились. Вот. И так сложилось, что ребята, ну как ребята, Николай Николаевич спросил, как канал-то твой называется. И, в общем, я и подписал, и сделал их своими зрителями. Так что теперь будут смотреть, что я снимаю,
следить за моими роликами. Вот. Ну и что? Так вот, на базе было очень скользко, а так на дороге-то, в принципе, неплохо. Я бы не сказал, что прям мокро. На улице -1, 0. Пока без осадков. Просто смс-ки приходят с предупреждением на то, что ожидается мокрый снег, порывы ветров сильные и налипание снега на проводах. Вот такой вот провод у Димки оборвал кабель АБС, датчик АБС. Все, починили, машина исправна. Только единственное, не поменял я стекло, потому что говорил, не говорил, я сейчас расскажу. Сегодня воскресенье, и стекольщики сегодня не работают. А ждать еще один день, ну, блин, надо работать. Год заканчивается, а я еще даже... Че я? Моего пробега он 3000 километров всего. А работаю я, вышел на работу еще тогда. Еще тогда, когда Димка меня забирал из дома. Поэтому... Наверное, ух ты, ядрит, смотри. На обратном пути. С востока пойдем через Челны и поменяем стекло. Надеюсь, больше никаких неисправностей не заработаем. Поменяли мне натяжные ролики, привода или ролики. Ремень поменяли. Дефектовка генератора говорит о том, что он еще послужит. Оставили, не стали менять. Вот. Поменяли колодки полностью на сцепке, кроме передка. На передке не меняли. Ведущая ось и 3 задние оси на прицепе. Заменили подушку. Отремонтировали ворота. Теперь ворота закрываются. И еще... вот еще. Не сделали мне сварку этих... Где крыша сдвигается, в этих полозьев. Там уже выработка. Прям уже в одном месте... Отверстие себе уже там наработали, натерли ролики, поэтому нужно будет с востока загрузить за какой-нибудь железякой, которая не горит, не воспламеняется. Сейчас не стали рисковать, потому что там картонные коробки, не дай бог там агара какой-нибудь попадет, а в коробках какие-то фильтра. Ну, в общем, может повлечь за собой какие-нибудь неприятности, поэтому никто рисковать не хочет. Сварочные работы оставили на потом. Ё-моё, блин, что-то дорога-то кончилась. Вот. Такой вот короткий. Ничего не снимал. Все, ходил, слонялся. 3 дня у меня ушло. То есть в пятницу вечером я приехал. Во второй половине дня. И сегодня осталось уже нарезать резину. Сегодня доделали, и я поехал работать. Так что вот такие дела. Сегодня, ну, надеюсь, доберемся до Челябинска. А может быть и дальше. Там и Курган недалеко. Но не будем загадывать, а просто будем двигаться максимально аккуратно, потому что что-то дороги нет, асфальт исчез. Поехали. А еще-то что я не рассказал. Все выложил, а вот это я забыл сказать. Короче, Димка то, что клеил подножку, все было замечательно. Я, если с левой стороны залажу, я не наступаю на эту ступеньку. Я сразу через ступеньку и залез в кабину. Блин, вчера на ремзоне у нас есть 2 электрика. Один
как же? Не Юрка. Женя. Он как бы и электрик, и диагност. С капуктером может ходить. Вот. И есть еще у нас электрик. Не знаю, как зовут. Взрослый дядька. Блин. И прямо надо вот встать на угол этой подножки. На угол. Именно, блин, там, где нету точки соприкосновения, нету точки опоры у этой подножки, блин. И все, что Димка трудился, блин. Сколько было затрачено энергии, сил, блин. Как его называют там, блин? Харизмы, блин. Все на смарку. Все похерили, блин. Все, так что Димка что трудился, то зря. Придется заново клеить. Плохо заклеил, давай переделывай. Да не, надо просто стекловатую. Я еще раз говорю, там, блин, точка опоры, она находится внутри подножки. Ну какая хрень-то, блин. Там должна быть платформа. И этот электрик встал на нее и отломил. Я ему говорю, так ты зачем туда встаешь-то? А как, куда вставать? Я, блин. Да меня попроси, я залезу, покажу тебе, что тебе там надо. Зажигание ему нужно было включить. Так что такие вот неприятности у меня на ремзоне. Мало того, что времени немного потерял там в ожидании заехать в ремзону. Стекло не поменял, еще и подножку отломил. Так что вот такие дела. А поехали. На телефоне слушаю музыку, потому что флешки нет, радио, ну сейчас, наверное, ловит, но я не хочу. Вот. Так что поехали, продолжаем движение. Надо закрывать и все. Ну все, можно заканчивать рабочий день. Впереди у нас Сим. На Симе у нас авария. Газон Next догнал фуру по ходу движения. И проходная только одна полоса. Поэтому сами организовали реверс. И понемножку пропускают. И мы еще даже не доехали до спуска в Сим. Авария где-то в районе Лукойла. Вот, поэтому пока время есть, поставим кофеек. Кофеек поставим. Похомячим. Не переключайтесь. Пятнадцатый канал. Помойка. Короче, спускаюсь я в Сим. Там вон, где-то за кусточками ДТП уже говорят, что там замерили, все, фуру убрали. Короче, я так полагаю, движение началось, потому что встречка идет потоком, не останавливаясь. А мы что-то еще пока это, то едем, то не едем. Постоим, опять поедем. Вот. Блин, время идет. Наверное, я сегодня до Челябинска дойду, за Челябинск по объездной. Обойду и там на Курганской дороге лягу. Заеду на стоянку. На сегодня хорош. Надо перестраивать свой организм на новый часовой пояс. Плюс 2 часа. Что-то меня не вставляет, рано вставать. Хотя сегодня вот в 5 утра проснулся по Москве. Ну, по-домашнему в 7. Не знаю. Но ненадолго. Пободрствовал чуть-чуть и опять уснул. Вот. Все, продолжаем движение. Много времени потерял здесь, на этой пробке. Поехали. Друзья, всем привет.
Что сегодня? Какое у нас число? Ё-моё, я не подготовился. 24, наверное, число. Не материтесь. Короче, остановился тут в Курганской области. Шумиха. Чайку надо попить. Виктор Владимирович, я все до тебя не доеду никак. Я уже твой чай испил. Так что я тебе новый куплю. Вот. Тормознулся он у пирожковой мафии купить. Хотел блинчики фаршированные с творогом, да с фаршем. Нет. Не сезон, понедельник, день тяжелый, поэтому никто не фаршировал. Взял 2 пирожка с луком, яйцом и картошка, грибы. Но чем мне не нравятся эти пирожки? Они жареные на масле. Они жареные, они не печеные, а жареные. Я хотел вообще блинчики, а блинчиков нет. Ну, хоть что-то захомячить. Вот, поэтому сижу, пью чай. А чай я только заварил. Короче, за рулем попью. Нет, я все-таки дождусь, когда он заварится. Попью чай и поеду. Все. Курганская область, Шумиха. Сослуживец у меня здесь живет, старший призов, Витя Каст. Адреса не знаю, телефона не знаю. Знаю только фамилию и имя. И что мы служили с ним на заставе Гако, Дагестан. Вот, так что, если вдруг кто-то смотрит, ему привет передавайте. Все, поехали. Друзья, итак, это уже Омская область. Впереди у нас 20 километров до Тюкалинска осталось. Все вот в тумане. Где-то у нас там впереди ДТП было. И пробка 18 километров. Что-то там случилось. Вот, а пока едем, хотел сегодня добраться до Калачинска, постараться. Вот, чтобы, не знаю, получится, не получится, нужно заправиться в Калачинске. А может, не получится. Может, силы кончатся в Тюкалинске. В пробке тоже стоять неинтересно. Сказали, что одну полосу освободили, и поэтому там сейчас реверсивное движение. Вот. Продолжаю движение. Так, все вроде замечательно, все хорошо. Продолжаем движение. Поехали. Вот пробочка началась. Тюкалинск. А я, чтобы не стоять в пробке, я сразу припарковался на стоянке. Потому что навстречу движника никакого нет. Зачем стоять в пробке, когда можно это время потратить на сон? А завтра постараться проснуться пораньше и выехать, если получится. Я очень буду стараться, чтобы завтра выехать пораньше. Вот. Так что в шортиках сходил, за стоянку оплатил. Так что на сегодня хорош. Укладываемся спать. А завтра продолжим работать. Радика предупредил, что не просто так на стоянку заехал, а из-за того, что нету движения никакого. И ребята сейчас стоят и не двигаются.
и работать не могут. Ой, интим. Нет, все нормально. Так что, ладно, друзья, всем доброй ночи. Завтра встретимся. Доброе утро, дорогие друзья. 26 декабря. Блин. Да, действительно, я проснулся сегодня рано, 6:20 местного времени по омскому, плюс 3 от Москвы. И проснулся я, друзья, от того, что по кабине барабанит дождь. Я офигел. Природа, что с тобой творится? Что случилось-то? Да, и еще мне не нравится, что я выехал после СТО, и у меня при запуске на холодную машину появился сверчок. Где-то в ременной передаче, в ременном приводе. Кто там подсвистывает? Подшипники поменяли, ремень поменяли. Остается только что-нибудь навесное. Наверное, зря генератор-то не поменяли. По регламенту тоже положено поменять генератор. Вот свистит и все. Зараза. Такие дела. Время еще раз 6:20 на улице. Начинаем движение. Движение начинаем аккуратно. Без фанатизма. Тем более дождь на улице. Это, я так полагаю, вчера не дождались, когда закончится пробка, и припарковались. Такие вот делишки. Ладно, продолжаем движение. Поехали. Сейчас задача добраться до Калачинска, отстоять эту очередь и заправиться. С утра, как смог, помыл окна. В бутылку с брызгалкой я налил незамерзайку. Фары, лампочки. Все помыл, чтобы видно было. Ну, кроме стекла. Что его мыть? Смысл? Дальше продолжаем движение. Поехали. Такая вот скорость. Я хочу спросить, почему пока кто-нибудь не расхерачится, этих санитаров дорог не видно? Где вы, дорожники? Просто, блядь, петушары, блядь. Это стекло, это не мокрая дорога, это гололед. Зато там, где произошло ДТП, усыпали все, что аж ручьи бежали. Это нужно было кому-нибудь расхерачиться. А так у нас песок под запись, да. На каждого не больше килограмма. Водитель выбрал небезопасную скорость, неправильную профессию. Все только бы снять с себя ответственность. Где обслуживание дороги?
прошел я Омск, Омскую объездную. Наконец-то, ну, я позвонил в МЧС, попросил прислать кого-нибудь, этих санитаров дорог, пока никто не расхерачился. Просто ветром сдувает меня с дороги. Все, прошла КДМ-ка, побежали ручьи, но также никто не едет. Ладно. Пока была возможность, я обогнал с хорошим сцеплением дороги. А сейчас вот опять. Это что? Армейский мы прошли. Где-то до Калачинска осталось 59 километров. До кольца. Вот. И вот сейчас едем 30 километров в час. И дорога ужасна. Кое-как оттормозились. Где-то военный городок должен быть этот танковый. А не, его проехали. Вот Татнефть я только проехал. Где два медведя-то сидят в вольере. Вот погода издевается. +2, дождь. Зараза. Будьте аккуратны. Не торопитесь. Ну и по поводу высказывания-то, по поводу дорожной службы-то, санитаров дорог. Один Макс только работает. И днем, и ночью. Макс, тебе привет. Но почему вот в Казани дорожная служба еще до выпадения осадков, она уже едет и посыпает песком, солью, там что-то. А здесь уже дождь прошел не знаю когда, но пока КДМ-ка вышла, еще что-то там ворчит в рацию, что не нравится? Типа это. Что там возмущаешься? Да нет, говорю, рад тебя видеть. Что, оказывается, вы есть. Так что вот. Один Максимка работает. Он в городе работает. На сортировке. Вот. Сортировка вся чистая. Снега нет, все посыпано, все почищено. Да, Макс? Ладно, поехали. Ну как поехали? Толкаемся. Да. Ну хоть здесь мне повезло. Вовремя я заехал на заправку, заправился без очереди. Ну, буквально второй стоял на колонку. Вот. Все, заправились, конника напоили. Можно ехать. На заправке-то тоже гололед. Пока до банкомата ходил, блин, терминал оплаты топлива. Аккуратненько, аккуратненько. Ботинки-то тоже не шипованные. Вот, все, поехали. Сейчас еще один бросок до Бузоварни. Пообедаем и можно дальше ехать. Поехали. И вот она у нас, Бузоварня. Там сегодня просто аншлаг. Поеду я до другой стоянки. Покушаю хашлама. 10 километров. Ой, как тяжело ехать. Это ужас просто. Вроде все уже. Не гололед, ну вот. Медленно едут.
Я опять на штраф нарвался. На полтосик. Я заснимался. На улице +1. Эх. Хашламу кушать. Жиденькую, горячую. Вкуснота. Вкуснотища. Так, ну чё, пойдем покушаем хашламу. 1077 километр. Ух ты, дождик сверху. Вот такое меню хашлама. 400 грамм, 280 рублей. Сейчас меня покормят, Сейчас я буду кушать. Ложечка. Хлебушка. Хашлама, да? Друзья, ну все. Это у нас район Толмачево. Справа у нас аэропорт. Мы находимся на промзоне. Сейчас нам нужно развернуться. Со мной связалось контактное лицо. Вот. Скинул мне геопозицию и обрисовал, что мне нужно будет сделать. Вот с левой стороны у нас склады. Все, говорит, развернешься на перекрестке и обратно до утра. Стойте, ждите. Утром разгрузимся. В общем, кое-как с горем пополам, слава богу, я добрался. Я заправился без очереди. Долго не стоял. Но отделался легким испугом. Весь этот спецучасток. Скользко, очень скользко. Прям вообще скользко. Так, ну и здесь где-нибудь встанем. Вот по следам, скорее всего, здесь фуры и разгружались. Или стояли. Вот, все. Здесь стоим. И ждем завтрашнего дня. Вот. Как бы я ни старался сократить ролики до 15 минут, они все равно у меня не получаются. То не снимается, то много наснимаешь, потом монтировать начинаешь, ого, там столько наснимал. Поэтому, кто посмотрел ролик до конца, палец вверх. Кто не подписался, подписываемся. Лайки, кстати, они бесплатные. Вам ничего не стоит, а мне приятно. Вот. Так. Палец вверх, подписочка, колокольчик. Ну и что-нибудь там черкануть. Комментарий обязательно. По возможности отвечу. Всем до новых... Вот дурак. До новых волнующих встреч. Что будет дальше, я выйду на связь.